Всех приветствую на канале, и здесь мы будем снимать ВАЗ-2114. Это мой автомобиль, я вложил в него уже немало сил и немало денег, поэтому просто наблюдайте, и сегодня будет просто знакомство. Сразу отвечу на ваш вопрос. Стоит 4 пары Арнольдов 61 АЕ, пищалки ТБР-39, Феникс 15 и короб сделан специально для него на 31 Гц, моноблок Урал 13000 и усилок Raven 2750. Под капотом стоит ЭГМ и генератор на 140 ампер. Ну а теперь послушаем, как это играет, но стабилизация не показывает весь кайф. На этом видео подходит к концу, жду вас снова на своем канале, подписка, лайк, если вам не сложно. Дальше будет лучше и более крутой обзор на машину.